Маша, ручевая, специально для тебя. Стихотворение называется «Чернышевская. Прощай». Я сваливаю с Чернышевской, таврический ад зарыт. Плюхают волны невские, а серый карельский гранит. Здесь гулял с романтичной Танею, а здесь с ебанутой Маринкою. 15 минут до восстания, 30 минут до гостинки. Я знаю тут каждый угол, все кабаки питейные. Я сам себе Мэпс и Гугл, от Тульской и до Литейного. Все рюмочные на Кирочной, все 150 советских. Вот здесь целовался с Зиночкой. Просто так, по-соседски, здесь в грязных дворах, колодцах, что не дом, то мемориал. Здесь вот спивался Бродский, а здесь Довлатов поссал. И эти гнилые стенки, все сплошь в памятных досках. Меняешь на устье Смоленки, съебываешь на Приморскую. Фонарей фурштадских пожарища, самый сок всех путеводителей. На эти промзоны и кладбища, от Уральской до кораблестроителей, меняешь сквозь свой сквот на Одесской, на евроремонт корабля, на крики «Ты чё такой дерзкий? Ты чё такой дерзкий, бля?» Меняю, да дерзкий, а чё, бля? Всё это пиздец красоту, обрежу крайние плотья, хуя на Литейном мосту, у тебя в голове помойка, чтобы ты мог понимать, Васильевский создан не только, чтобы на нем помирать. На Ваське лучшие в городе шкафы с сортовым ганджибасом. Нахую, как на шпиле Смольного, я и Пестоля вертел, и Некрасова.